Этот санузел обошелся в 1 миллион рублей. Смотри обзор. Большущая тумба с раковиной подстольного монтажа. Несколько ящиков для хранения. Зеркало во всю стену, и на нем закреплены подвесные светильники. Их можно включать для приглушенной подсветки, принимая ванну. Ванна располагается в нише. Много полок для различных средств. Обратите внимание на то, что туалетная зона закрыта небольшой стеклянной перегородкой. И благодаря этому мы не видим унитаз, входя в санузел. Подписывайся на мой полезный блог о дизайне интерьеров.